Если вы тактикульщик или страйкболист, наверняка вы слышали про такую аббревиатуру, как SOP-мод Block 1. Это М4А1, как раз таки вариации SOP-мода 1. Что такое SOP-мод Block? Это то, как обвешано оружие и то, как оно поставлялось на вооруженные силы в США примерно в 2000-х годах. Коллиматорный прицел aim-point на высокой ноге, тактическая рукоятка и какой-нибудь блок. Анпек, например. И потом уже солдаты красили М-ку в нужные им цвета. Но чаще всего она встречается именно в пустынной вариации, потому что данная сборка М-ки была распространена именно в пустынных регионах. Афган, Ирак и тому подобное. Как по мне, одна из самых эстетичных сборок М4А1. Выглядит максимально по-боевому.